Их столько накопилось. Была богата, деньги, будто ссор легко швыряла, а потом влюбилась. Муж влез в долги, на развлечение скор. Он много пил и тратил. Я терпела. Но до поры легко сошлась с другим. И вдруг нашли утопленника тела. Погиб сыночек. Бес внушал: беги, от прошлого спасайся за границей, чтоб этих мук не вспоминать, не знать. Жила в Париже, отдыхала в Ницце. Мой новый муж другой прельстился. Знать, любовь была досадною ошибкой. Хотела отравиться, не смогла. Жизнь вне России оказалась пыткой. Прости меня, Господь, мои дела заслуживают самой страшной кары. Я снова здесь, в цвету вишневый сад. Он будет продан, как и дом наш старый. Ужель навек уйдет его краса? Ужель конец всему, что в сердце живо? Ах, Петя, Петя, мне не все равно. Вы молоды, а я? Чем заслужила такое горе? Жили здесь давно мой дед, отец. Был дом, и жизнь кипела. И мой ребенок здесь играл в саду. Продать его? Знакомый с детства белый? Болит душа. Не легче быть в аду. Что? Телеграмма ждет в Париже? Ах, что мне делать, Петя? Я люблю. Он тянет вниз. Он камень мой, я вижу. Но я сад навеки загублю. Ах, Петя, Петя, этот выбор сделан. Он одинок, несчастлив. Старый дом, вишневый сад, земля родная, где вы? Фирс умирал. Сад били топором.